Молодец! Дай-ка я! Я попал! Я еще должен бросать, понял? А? Что вы спорите? Моя очередь. Доброе утро, мальчики! Чем это вы заняты? В городки играем, вместо зарядки. Городки? Очень умно. Лучше бы книги почитали. Зачем? Что я после твоих книг лучше в городки играть буду? Нет, Умба, лучше думать будешь. Обидеть хочешь? Грубиян, ой, не надо. Ой. Квика, ты куда? Куда это она? Читать полетела. Наверное, она обиделась. Ну вот, и поиграли в городки. Да, нехорошо получилось. Идите-ка сюда. Я кое-что придумал. Что он там делает, а? Фух. Ну вот, готово. Теперь пора Квику звать. Посмотрим, что она на это скажет. Многоуважаемая Квика, несоблаговоливого... Так, в общем, Квика, приходи к нам, в одну умную спортивную игру сыграем. Как вы сказали, умную спортивную игру? Невероятно! Вот это лошадь! Спорт? А то что же. Только прежде чем играть, предлагаю пари. Ты для начала будешь делать каждое утро зарядку, а потом и спортом займешься. А если я выиграю? Тогда тащи свои книжки. Идет. Начали! Время пошло. Давай вот этого коняшечку влево. Нет, вправо. Молодец. Все-таки шахматы — это очень тяжелый вид спорта. Вот замечательно стоит башенка. Еще раз. Давай теперь другую. Молодец. Английская защита. Рокировочка. Молодец. Ай-яй. Мат. Как? А? Стоп. Я сходила сюда. Ты сходил сюда. Потом я? Ах, как это? Умно ты хотела сказать? Да, то есть нет, ты победил. Здесь и правда думать надо. С тебя зарядка. Мне сегодня так больно, слезы в черной тумане. Так, так, так. Интересно. Я роняю. Привет, физкультурницы! Ну как, зарядка? Боба, ты как джентльмен обязан дать мне матч-реванш. Условия те же. Конечно, Квика, я готов. Ну вот, опять поиграли в городки. У них матч-реванш. А таскать опять нам, что ли? Е2, Е4. Ферзь Б5. Миша скомандовалась. Матовая ситуация. Вот так вот. Гарде. Вот, пожалуй.
Постой, постой, я же ходил сюда, ты ходила... Это называется турецкий гамбит. Вот это да. Ты где этому научилась? Читайте. Теперь у вас будет много времени на чтение. На... А ты не расслабляйся. Зарядку никто не отменил. Циклопентан. Пергидроксинантрин. 3, 4, гомосинтез.